Сегодня мне хочется с вами разобрать основные проблемы в отношениях, учитывая, да, мой опыт работы с вами. Давайте начнем с первой причины. Первая причина – это боязнь боли. Среди моих клиентов немало тех, кто пережил какой-то травматичный опыт в отношениях, да, кто прошел через боль, через разочарование. И поэтому такие мужчины боятся предательства, они боятся боли, боятся, что они снова могут стать несчастливыми. Им очень страшно, что эмоционального ресурса не хватит на новые отношения. У меня был клиент, давайте назовем его Ваня. Понятно, что я не могу называть имена своих клиентов. Он был на первой встрече и задался как раз вот вопросами, да, почему я не могу встретить себе нормальную девушку, что ж со мной не так, зачем мне снова это так. И Ваня, он как человек смелый, решил покопаться себе, залезть под ковер, где скрывались алмазы, о которых он даже не знал. Он успешно прошел групповую психотерапию со мной и сейчас начинает новую счастливую жизнь, причем с чистого листа, и у него теперь, да, вместе с ним есть ценные выводы из своего вот этого мерзкого и болезненного опыта. И вот какую причину мы нашли с ним. Про его страх в новых отношениях. В прошлых отношениях он избегал ответственности за свою жизнь. То есть он даже этого не замечал и жил в созависимых отношениях, да, в котором у него была такая установка, что чтобы он чувствовал себя полноценным, девушка должна полностью себя отдать. То есть проводить с Ваней все время. Да, она вот прям должна такая, как сиамские близнецы они должны быть. А девушка не хотела. И они как бы, да, об этом изначально не договаривались, да, вот как раз тут был такой конфликт, да, в плане целей, что они не поговорили вообще, да, зачем все это нужно было. Вот, и когда он понял, да, что происходит, он испугался, закрылся и в итоге закончил отношения. И до работы со мной он не понимал, что вообще можно быть в отношениях, где девушка там не будет жертвой, да, и что не все девушки хотят висеть на его шее. И поэтому у него случилась такая ошибка 404, ведь в его семье было так, и он видел это, да, как мама там вешалась на своего отца, и поэтому он как бы взял Ctrl-C, Ctrl-V и применил то же самое себе. Вот, он обвинил и девушку, что она такая холодная, безразличная, а как бы девушка и знать не знала, что ему нужно. Вот, и, скорее всего, она не смогла бы, да, в этих отношениях дальше находиться. И когда мы вместе поработали, он понял, что ему важно взять ответственность за свою жизнь и не сливаться так сильно, да, как сиамские близнецы, а разобраться до начала от новых отношений, потому что иначе можно, да, также привлечь точно такую же девушку. Часто у моих клиентов мужчин нет отца. Да, то есть отец либо физически или эмоционально отсутствует. Либо, например, он там был вторым номером в отношениях, а вообще-то отец имеет огромное значение для ребенка. И поэтому, когда взрослый ребенок идет строить отношения, и такой радостный, верит, что все будет хорошо, то он понимает, он, вернее, не понимает, как себя вести, потому что мужской фигуры не было, и он такой, блин, а как же, что же делать? И, в общем, пытается как-то в этом во всем находиться и не понимает, что делать, потому что примера здоровых отношений не было. И неясно, как себя вести с девушками. Такие мужчины часто в детстве видели только маму, которая часто, да, там, не дает эмоциональной поддержки, потому что у нее там, да, несколько детей, ей нужно ходить на работу и вообще как-то, да, кормить свое семейство. Но хорошая новость, что все это можно починить и достроить. Потому что когда клиент приходит к психологу там, на индивидуальную терапию или на групповую работу, то вот этот образ достаточно хорошего родителя достраивается в психике клиента через психотерапевта. Да, то есть даже вы сейчас, вы сидите со мной на встрече, и вы, да, что-то на меня проецируете. Да, то есть вы во мне что-то видите, вы видите во мне какой-то ответ. Страх быть уязвимым. Это тоже очень часто вижу в комментариях у себя в соцсетях. И это такой один из самых частых страхов, которые я встречаю у своих клиентов-мужчин, это страх оказаться слабым или уязвимым. Да, для кого-то слабость – это потерять контроль, для кого-то слабость – это показать свои эмоции и чувства, а для кого-то слабость – это что он с чем-то не справится, а для кого-то слабость – это испытывать боль. И как же этот страх формируется, да, быть слабым? Давайте тоже разберу на примере моего клиента, давайте назовем его Артем. Он видел пример такого слабого человека у себя в детстве. И он дал себе обещание таким никогда не быть. У него такой слабый человек, это был его никудышный отец, который ничего не добился, его никто не уважал, мама над ним доминировала. Вот. И отец, да, он получился как тряпка, о которой все вытирают ноги. И поэтому Артем с детства, да, испытывал противоречивые чувства к такому отцу, потому что ему, с одной стороны, очень жаль, он его очень любит, но с другой стороны, он вызывает у него отвращение. И вот с этим вот коктейлем эмоций он жил так все свое детство. Отец был жертвой, да, еще плюс он был алкоголиком, которого постоянно приходилось спасать. А мама была инфантильная, которая сама тоже ничего не могла, и приходилось брать ответственность за нее тоже.
И да, тогда Артему приходилось разбираться в тех вещах, о которых как бы детям даже еще и думать было рано. И в таких условиях ребенку просто не получается быть слабым, да, и да вообще просто ребенком ему не получается быть. И если родители не могут обеспечить ребенку такую безопасность, то кому еще ее обеспечивать? Только Артему, да, который старался в этом что-то делать. И вот таким он вступил в отношения. Он, да, тоже был такой холодный со своей женой, а она ждала от него теплоты. Хорошо, что они вместе забили тревогу, да, и пришли на парную терапию, потому что тогда мы как раз смогли разобраться с его эмоциями, то, что у него было в детстве.